Загородный дом – мечта любого городского жителя. Мы ответим на все вопросы, которые связаны со строительством и ремонтом. Рассмотрим и сравним все, что вам может пригодиться. И проверим это на профпригодность. Камин на даче – это эффектно и уютно, но, по мнению многих, непрактично. Если есть отопление, зачем покупать еще и камин? А ведь это отличный способ быстро согреться и насладиться уютом своего жилища. О том, какие бывают камины и как их правильно выбрать, поговорим сегодня. Для того, чтобы установить камин или печь, и чтобы она радовала вас многие годы, и вы не имели никакой головной боли как по его эксплуатации, так и по безопасности, конечно, лучше начинать думать его о нем на этапе строительства дома. Это факт. Соответственно, чем больше вы предусмотрите пространство под него, то, безусловно, он наиболее хорошо впишется в пространство загородного дома. Но могу вам открыть секрет, в кавычках, что в 95% случаев клиенты приходят уже с готовым домом. Не то, что там каркас стоит, а просто дом готов, и люди начинают думать. Ну, ничего страшного, то есть, на самом деле, то есть, уже современные технологии позволяют вполне установить камин в готовый дом и, в общем-то, практически не тронув элементы уже готового интерьера, там, каких-то там материалов, которые уже использовались, в общем-то. Принципиальной разницы нет в зависимости от материала, из которого изготовлен ваш дом. Другое дело, что разные материалы имеют разную, допустим, тепловую эффективность. И, безусловно, при установке камина и при расчете его мощности мы должны понимать, насколько дом построен эффективно с точки зрения сбережения тепловой энергии внутренней. То есть это само собой. Если это легкий каркасный дом, то нужно делать чуть не двухкратный, понятно, запас по мощности. То есть, ну, понятно, что сейчас также технологии достаточно уже все понимают, что все надо экономить, и, в общем-то, на этапе строительства используют достаточно серьезные, в том числе и теплоизоляционные материалы, и поэтому, как правило, люди, естественно, приходят с достаточно хорошими домами, в общем-то, и так далее. Поэтому принципиальной разницы нет, там уже вопрос квадратуры. Общепринятая схема расчета – это при средней высоте потолков там, ну, 2,5 метра, то есть на 10 квадратных метров берется 1 киловатт мощности. То есть, если у нас топка или камин имеет 6-киловаттную мощность, то ей можно отопить 60 квадратных метров. Это некий грубый расчет, но все-таки я бы рекомендовал тоже проконсультироваться с специалистами и, безусловно, делать все-таки запас. Покупка камина – дело достаточно дорогостоящее, и ошибиться в выборе совсем не хочется. Перед тем, как приступать к выбору конкретной модели, а их сейчас на рынке существует много от самых разных производителей, нужно сначала ответить на два вопроса. Где камин будет располагаться и какие функции вы от него ждете? Для загородного дома клиент должен выбрать камин или печь. Ну, прежде чем отвечать на этот вопрос, я бы хотел определиться с терминологией. Поскольку на сегодняшний день существует, ну, пожалуй, 3 основных термина. Это печь, камин и иногда говорят печь-камин. То есть, на самом деле четкой грани между этими 3 терминами не существует. По моему глубокому, по крайней мере, убеждению. Потому что стерлись достаточно серьезно границы между этими понятиями. Тем более технологии ушли далеко вперед. И на самом деле одно и то же устройство можно назвать любым из этих 3 терминов. Считалось, что камин – это для созерцания, а печь – это для отопления. Но сейчас также, если мы возьмем практически любое современное устройство, оно имеет очень высокую тепловую
эффективность. И, соответственно, камин обозывать с точки зрения его, то, что он только для созерцания, опять же, не представляется возможным. Если мы заговорили о печах, то расскажите, пожалуйста, зависит ли выбор печи от того, проживаем мы в доме круглогодично или приезжаем наездами? Приведу такой пример, то есть, ну, как мы знаем, каких-нибудь там 100-200 лет назад еще не было, безусловно, никакого газового, и тем более электрического отопления. То есть, соответственно, люди, в общем-то, у нас в селениях отапливались исключительно дровяными отопительными устройствами. Ну, так называемая русская печь. Ну, наверное, безусловно, можно ответить, что она имела меньший коэффициент полезного действия, чем современные отопительные приборы. Но суть не в этом, а в том, что русская печь имела центральное расположение в избе и, соответственно, занимала достаточно много пространства. И, в общем-то, весила достаточно, имела большой вес. На ночь натапливали эту русскую печь. И, соответственно, действительно... Всю ночь она держала да, тепло. и всю ночь, в общем-то, держала тепло, особенно, наверное, для того, кто на эту печку, в общем-то, залазил и спал. То есть, соответственно, хватало практически до утра, но утром надо было уже затапливать. Из чего мы делаем вывод, что русская печь у нас носила теплонакопительный характер. То есть она могла себя аккумулировать тепло при затопке и, соответственно, потом в течение продолжительного отрезка времени это тепло отдавать. И возвращаясь к нашему вопросу, разумеется, в избах люди жили постоянно, и, соответственно, они могли с достаточно длительными интервалами подкладывать дрова. То есть такой тип печи подходит для круглогодичного проживания? Так точно, то есть теплоаккумулирующий. То есть если клиент не обратит на это внимание при покупке и, в общем-то, приобретет теплоаккумулирующую печь, но будет, соответственно, время от времени только лишь использовать, это может привести к, в общем-то, к неприятным вещам. То есть я могу рассказать примеры из жизни. Также клиент приобрел теплоаккумулирующую печь, очень хорошую, очень дорогую. Никаких претензий, в общем, к производителю предъявить нельзя было. И однажды они с другом приехали зимой к себе домой. Разумеется, температуру загородного дома не было центрального отопления, а исключительно печью отапливался. И, соответственно, была цель прогреть помещение. Это закончилось тем, что около 3 часов, в общем-то, температура в помещении практически не поднималась. Почему? Потому что все это время теплоаккумулирующий камин грел себя. И только спустя там несколько часов, в общем-то, тепло пошло в пространство. То есть люди ходили вокруг печи и ждали, когда же получат, в общем-то, тепло, но получали его в мизерных долях и начали его получать только спустя длительный промежуток времени. Поэтому это, безусловно, ошибка. И еще раз, значит, подчеркнем, что теплоаккумулирующие печи – это все-таки печи для постоянного проживания. Самый популярный вариант камина – дровяной. Он состоит из топки, куда, собственно, складываются дрова, специальных устройств, здесь они скрыты, которые помогают распределить воздух и вывести дым, ну и, конечно, облицовки. Безусловно, травяной камин требует к себе очень пристальное внимание в плане безопасности, поскольку, ну, понятно, что мы помещаем костер фактически в центр дома. То есть это надо понимать, это серьезные вещи, и, соответственно, вопрос безопасности, он на самом деле первый при установке и монтаже камина или печи, неважно, поскольку любой печь или камин дровяной требует дымохода. И сразу скажу, может быть, непосвященным людям, что высота его по как бы заданным характеристикам должна быть от 5 метров. То есть такие вопросы тоже возникают, поскольку если мы устанавливаем на 2-й этаж, например, то там как практика возникает проблема, у нас там до 3 метров высота, а потом что произойдет, если дымоход будет короткий, просто тяги может не хватить, и, соответственно, прибор будет работать неэффективно.
будет там, вплоть до того, что помещение будет задымляться там, и, соответственно, дымовые газы не будут уходить туда, куда им нужно уходить. Также известна практика, что человек берет достаточно дорогой камин и потом пытается сэкономить на дымоходе. То есть это категорически неправильно, поскольку лучше сделать наоборот, вплоть до того, поскольку дымоход это, в общем-то, на 80% определяет и его правила установки, качественная установка на 80% определит безопасность вашего дома. И, в общем-то, построив дом и сэкономив на дымоходе, мы можем получить очень грустную картину. Примеры тому, к сожалению, есть. В общем. Топки для традиционных дровяных каминов обычно изготавливаются из чугуна или стали. Они бывают открытые, закрытые или полуоткрытые. Закрытые дают больше тепло, а открытые более эстетично смотрятся. Также способ открывания топки может быть разным. И до сих пор существует такое понятие, как открытый очаг и закрытый очаг. Что это значит? Это значит, что открытый очаг не имеет дверцы как таковой, и, в общем-то, он горит как некое барбекю, то есть открыто, как костер. То есть понятно, что у него есть зона горения, боковые стенки часто и так далее, но закрыть огонь нам нечем, то есть, соответственно. А закрытого типа в основе камина, печи, это все равно будет топка металлическая, чугунная или стальная с дверцей. Соответственно, мы можем при закладке дров затем закрыть дверцу и фактически отсечь помещение от горящих дров, угольков и так далее. То есть, безусловно, это безопаснее, эффективнее. Единственный минус, что прямого контакта с огнем мы вроде как бы не получаем. Можно привести такие цифры, где-то, если открытый очаг, это у нас там считается где-то 20-25% КПД, то современные отопительные приборы закрытого типа у нас уже там заявляют до 80-85% тепловой эффективности. Существует два основных способа открытия дверцы каминов или топок закрытого типа. Это как боковое стандартное распашное, так называемое, открывание. И верхнее открывание, его еще называют гильотинным открыванием. И основное преимущество топки или камина с гильотинным подъемом – это как раз возможность созерцания огня, в общем-то, с открытой дверцей. Система двойного дожига – это практически во всех современных отопительных приборах, использующих в качестве топлива дрова, используется уже эта система, по крайней мере, у серьезных производителей. Это означает то, что у нас стандартная подача воздуха в топку или печь идет с зольника. А есть еще подовое горение беззольное, но в любом случае воздух подается в нижнюю часть топки. Но для того, чтобы более эффективно использовать энергию дров, производители стали использовать еще дополнительную подачу воздуха в топку, и она подается в верхнюю часть. Особое внимание нужно обратить на качество дров. Влажность их не должна превышать 20%. Поленья нужно выбирать среднего размера и закладывать постепенно, потому что если вы положите сразу много дров, то, разгораясь, они могут дать большой выброс огня, а соответственно и дыма. После протапливания нужно убедиться, что все дрова прогорели, и только после этого перекрывать дымоход. Кстати, категорически запрещено тушить дрова водой. Вопрос безопасности использования нашего устройства начинается, в общем-то, в момент покупки, с одной стороны, поскольку мы должны, я глубоко убежден, выбрать проверенного производителя, и цена тут не всегда на первом месте должна стоять, потому что самое дешевое, мы с вами прекрасно знаем, не может быть самым хорошим, поэтому тут надо выбрать проверенного производителя, как минимум. А второй аспект этого вопроса – это, безусловно, монтаж. То есть весь монтаж, вся безопасность состоит как из самого устройства, в общем-то, так и из качественного монтажа камина или печи. При монтаже какие основные моменты
тем не менее, мы можем проговорить, чтобы люди понимали, что же таит в себе опасность. Есть некоторые очевидные моменты. Первое, наш камин или печь, то есть он нагревается, в общем-то, не только его стекло, он весь прогреется, и, соответственно, достаточно высокая температура будет в том числе и позади устройства. Соответственно, или мы должны нашу печь отодвинуть от стены, тем более, которая выполнена из горючего материала, а так или иначе у нас стена там покрыта обоями или чем-то, или мы отодвигаем ее там на минимум там 50-60 сантиметров. Как практика показывает, никто этого не любит делать, потому что это дополнительное пространство, это некрасиво и так далее. Соответственно, если мы не отодвигаем, мы должны нашу стенку, то есть никаких обоев там уже не будет, ставится так называемая стена прислонения. То есть это специально негорючий материал используется, и, соответственно, практически там, ширину нашего устройства с запасом, безусловно, и во всю длину до потолка вот этот негорючий материал используется, устанавливается на стенку и потом декорируется по желанию заказчика каким-то уже материалом. Второй момент, по нормам пожарной безопасности, пространство перед камином должно быть также защищено. То есть, если у нас пол горючий, то есть, а как практика в гостиной, там у нас что угодно может быть, до ковролина и так далее, то есть, соответственно, должно быть так называемый притопочный лист. То есть, сейчас уже несколько решений существует, делают и кафельные фартуки, это один из вариантов, даже приподнимают над общим полом, то есть печку нашу, что тоже иногда выглядит достаточно эстетично. Один из самых простых способов и очень элегантных и красивых – это так называемое подкладное стекло. Отопительный прибор нового поколения «Биокамин». Основная конструкция – это топка со встроенными резервуарами и горелками. Жидкое топливо заливается в специальный отопительный блок, и с помощью крышки слайдера регулируется пламя. Биокамины бывают как отдельно стоящие, так и встроенные, как в этом случае. При использовании биокамина не остается ни копоти, ни дыма. А главное его отличие от дровяного в том, что у него нет вытяжки, потому что нет продуктов горения. Заправляется он жидким топливом. Биокамины относительно новое устройство на рынке России в том числе. Это тип прибора, который работает, в котором в качестве топлива используется так называемое биотопливо. Это жидкость, в основе которого лежит или этанол, или изопропиловый спирт, как практика показывает. Соответственно, чем привлекательно это топливо? Тем, что при его сгорании не образуется угарный газ. Соответственно, мы можем не бояться отравиться или получить некое недомогание, то есть оно распадается с образованием воды и углекислого газа, и, соответственно, экологически достаточно чистое получается. А исходя из этого, вывод какой, что мы не нуждаемся в дымоходе. То есть, соответственно, мы, залив наше биотопливо в специальный биоконтейнер, можем его зажечь, в общем-то, в любом помещении фактически. То есть, поэтому на самом деле биокамин предназначен не только, как, впрочем, и электрокамин, не только для загородного дома, но, в общем-то, в любой квартире мы можем его установить. Безусловно, имея, в общем-то, в данном устройстве открытый огонь, это будет означать, что какое-то тепло от него будет выделяться. И некоторые производители даже, в общем-то, обозначают, какое количество тепла будет этот биокамин выделять. Хотя далеко не все. И по моему мнению тоже, что это, в общем-то, никак не отопительный прибор, а это, в общем-то, элемент декора и, соответственно, созерцания живого пламени. Биокамины по типу расположения в помещении у нас подразделяются в основном на напольные, настольные и настенные. Настенные, в свою очередь, у нас подразделяются на встраиваемые, то есть нужна ниша для их установки, и на навесные, соответственно. Вот здесь мы можем
можем наблюдать образцы совершенно разные по дизайну и по своему оформлению. Это вот мы видим настенные, например, видно, что их можно просто повесить, соответственно, на стену. Здесь можем увидеть биокаминов, которые, соответственно, навесного типа. И также вот мы достаточно широкую гамму здесь можем увидеть биокаминов. Они у нас могут быть как достаточно миниатюрные, то есть, в общем-то, лаконичные по дизайну. И они в том числе пользуются спросом, но также могут быть достаточно большие по размеру, и, соответственно, мы можем их использовать в более широких пространствах. Итак, биокамин у нас работает на жидком биотопливе. Соответственно, прежде чем мы зажгем биокамин, мы должны его залить в специальный биоконтейнер, который есть у нас у любого биокамина. То есть он металлический и, соответственно, предназначен именно для того, чтобы горел у нас огонь. Соответственно, мы берем биотопливо и заливаем биоконтейнер биокамина. Рекомендуется заливать не более 2/3 от объема биоконтейнера, чтобы биокамин нормально функционировал. То есть, соответственно, после того, как мы залили биотопливо, мы должны, желательно костровой зажигалкой, чтобы не опалить руки, поджечь биотопливо. И специальная заслонка, которая практически у любого биоконтейнера есть, в общем-то, закрыть подачу фактически воздуха в наш биоконтейнер. Давайте подведем итог и все-таки расскажите, на какие факторы нужно обращать внимание при выборе камина. Итак, подводя итог наш с вами, мы можем сказать, что по типу каминов мы можем разделить их на 4 типа. Это у нас электрический камин, биокамин, газовый камин и дровяной камин. Соответственно, при выборе того или другого типа наш потребитель должен понять, что же ему наиболее близко, и, соответственно, сделать правильный выбор, как мы все любим это делать. Соответственно, для тех, кто, может быть, не любит возиться с дровами, он более ленив, чем другие, или просто у него нет возможности подключить дымоход к своему устройству, соответственно, мы можем им порекомендовать или электрический камин, или биокамин. Причем эффект он может получить через какой-нибудь полчаса-час, просто перевезя устройство электрический или биокамин из магазина в свою квартиру. И, соответственно, зажечь его за какие-нибудь минуты времени. Для тех же, кто все-таки по-настоящему ценит уют, и, в общем-то, он хочет действительно создать атмосферу уюта в своем помещении, в своем загородном доме, наверное, все-таки это выбор или газовый камин, или дровяной камин. Но, скажем, в 90% случаев для своего загородного дома люди выбирают дровяной камин, и на сегодняшний день на российском рынке, безусловно, он вне конкуренции. А какой вид каминов будет дольше служить? Я как сторонник дровяного камина, то есть я считаю, что это вне конкуренции в любом случае, я, конечно, проголосую за дровяной камин, и при правильной эксплуатации он может прослужить вам всю жизнь. Если сравнить все виды каминов, то какой будет из них лучший по теплоотдаче? Безусловно, дровяной, потому что энергия сгорания дров у нас наиболее, даже по сравнению с газовым камином, это наиболее эффективно. То есть энергия, заключенная в дровах, и скорость вывода ее в окружающее пространство, безусловно, наиболее высока у дровяных каминов. Ну, конечно, всех интересует цена. Очень трудно назвать среднюю цифру, практически невозможно, тем более в гамме электрокаминов, биокаминов, газовых и дровяных каминов. То есть все устройства имеют достаточно разную. Если мы возьмем настольный биокамин, он может стоить
5000 рублей. Если мы возьмем газовый камин, он может стоить и 200, и 300 тысяч рублей. Также дровяные камины очень разнообразные, то есть печка стоимостью там 10, 20, 30 тысяч, а есть очень высокоэффективные и, самое главное, красивые отопительные приборы, которые могут стоить достаточно много, там, вплоть до миллиона. То есть, поэтому очень многообразие. И еще раз подчеркну, клиент, наверное, должен выбрать и по душе, и по своему кошельку. Спасибо. Всего доброго. На этом обзор программы «Профпригодность» подошел к концу. Мы уверены, те, кто считает, что каминам не место в загородном доме, немного лукавит, ведь только камин может создать атмосферу уюта и тепла.